Все живое особой метой отмечается с ранних пор. Если б не был бы я поэтом, то, наверное, был мошенник и вор. Худощавый и низкорослый, средь мальчишек всегда герой. Часто-часто с разбитым носом приходил я к себе домой, и навстречу испуганной маме я цедил сквозь кровавый рот. Ничего, я споткнулся о камень, это к завтраму все заживет. И теперь вот, когда простыла этих дней кипятковая вязь, беспокойная, дерзкая сила на поэмы мои пролилась, золотая словесная груда, и над каждой строкой без конца отражается прежняя удаль забияки и сорванца. Как тогда? Я отважный и гордый, только новью мой брыжет шаг. Если раньше мне били у морду, то теперь вся в крови душа. И уже говорю я не маме, а в чужой и хохочущий сброд. Ничего, я споткнулся о камень, это к завтраму все заживет.